Замучили меня стуки в рулевой рейке. Не мог понять, в чем причина. На подъемнике смотрел. Рулевые наконечники. Все в порядке. Стойки стабилизаторов тоже. Рулевая рейка тоже в порядке. Даже специально чуть-чуть подтянул посильнее ее. Для проверки не помогло. Вернул все в обратную позицию. А оказалась вся причина вот здесь вот в руле. В рулевом механизме. Если взять, допустим, руль и давить в сторону переключателей, то есть от себя на себя, вот он, шум-то откуда. Дурацкий. Как он меня достал, а? Вот так вот едешь, и у тебя все время гремит, как будто руль отвалится сейчас. Вот в этом механизме.